Смотрим, будет разрушение чего-то, куда-то прилетит сильно очень. Он будет э, с ним разговаривать про то, чтобы вернуть домой Херсонскую область. Это будет точно. То есть, я так понял, что февраль с обстрелами будет активно. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо плюс з вами я Люна Захарченко до нас приєднується Марія Тиха, наша улюблена відьма. Привіт, Маша, дуже рада бачити Привіт, А, надзвичайно до речі, багато компліментів були твої неймовірні косі. Всі коментарі читаю, всі захоті від цієї зачіски і пишуть, як тобі личить, тому дійсно підтверджую дуже дуже добре. А то я просто голова журналі мить. Але все бачите, все? Гарно виходить. Як помиєш і вкладеш стільки компліментів не отримуєш сьогодні? У звініті що, так є записуємо. Ми це інтерв'ю 3 лютого. І враховуючи, що розпочався місяць лютий, хотілось би невеличкий такий анонс, того що власне чекати цього місяця, що відбудеться, які є застереження, загрози або навпаки хороші новини для України. Ну, касательно, смотри, касательно терактов, типа, как бы ничего пока не, не меняется, потому что как раз после того, что мы тогда обсуждали про теракты, там же какую-то словили девочку 20-летнюю в Киеве, которая хотела теракт совершить. Поэтому это, это, первое подтверждение, точнее, это второе подтверждение. Первое подтверждение было, когда минировали эпицентр в Браврах. То есть я понимаю, что они просто действуют по, по плану, Ну, по суті, да? Нам тут план сили показують, они просто по пунктам вот так вот действуют. По сценарию поэтапно. То есть сказать на тракторах ничего не меняется, всё остаётся как и было. То, -то şey, ризики да. все ж таки будуть, и эти тракторы, все ж таки намагатимуться вони втілити в життя. Ну да, да. Какие-то новости будут снова с Запорожской области касательно атомной станции. Вот тут Луна падает с магом. Смерть девятка мечей. То есть опять будет какая-то ситуация, связанная с атомной станцией, опять чем-то запугивать начнут. То есть это еще не та ситуация, которая нам падала на весну, да, что может быть там что-то такое критическое, но какие-то новости уже будут про атомную станцию. То есть начнутся запугивания, запугивания снова. Потом, я думаю, в феврале он снова орешником махать будет своим. Мы это уже проговаривали. Это Днепропетровская область должна быть. То есть, Киев, Киевская и Днепропетровская, вот туда показывала. Потом пятерка мечей, шестерка мечей. А, то есть я думаю, что тут про какие-то походы, пятерка мечей, чаще про, про курдони территории, То есть Тасумщина, может быть, и так далее. Это какие-то походы. Посмотрим, сейчас. Ну, это ДРГшники, мне кажется. Ну, короче, знаешь, как не ДРГшники, я думаю, что тут десятка кубков с пятеркой мечей, мне кажется, что будут новости просто про то, что они скапливают войска. Это Шумская mm -hmm. или Черниговская область, и паника начнется снова, что вот, типа, как-то вот войска скапливаются, еще что? это? И что еще может быть? Смотри, пятерка мечей и десятка кубков. Все-таки десятка кубков, я, это карта семьи, и десятка кубков падает не на россияне, да, она больше всегда падает на нас, на украинцев. То есть, либо в первом варианте, э это просто, я спросила, что Россия планирует по поводу Украины, да, не, по, не Украина а по поводу России, но мы же можем это и их глазами увидеть и своими глазами, правильно? к чему я веду? Десятка кубков — это может быть либо скопление просто огромное количество народа, вот, да, типа новости. На Сумщине скопление войск россияне, все думают, что они пойдут, сто процентов. Второй вариант, я к нему больше склоняюсь. Десятка кубков — это карта семьи, десятка кубков всегда падает у меня на Украину. То есть, типа, это наш народ я понимаю, что могут быть какие-то движения по Курской области. То есть снова начаться по Курской... Пятерка мечей, Курская область, прокордонная территория, вот как раз. То есть какие-то движения снова пойдут там. Или продвигаться мы будем, или что-то типа того, потому что карта колесницы, колесницы вот падает. Причем это будет неожиданно. Верховная жрица, то есть какая-то прям, ну как-то вот тайна. То есть мы не будем об этом знать, а потом бац, и мы уже возле станции стоим и станцию оккупируем. Ну, типа образно говоря, да? Вот так вот. То есть это февраль, все. Ну, я февраль-начало марта. Ну, какие-то должны быть сюрпризы у них в Крыму, у России, я даже не хочу в этом даже копаться. Касательно обстрела в России, сегодня там что-то горело, да, у них, кто-то попали так, еще? так, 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 вдали, вдали так. Дали уже влучание, так. Так, ну что здесь может быть сейчас. Ну да, это смотри, это какие-то военные объекты. Десятка мечей, десятка пентаклей, рафант. Военная база, военные объекты. Важно. Разрушение. То есть мы их, им нормально. Это юг. Да, вот тут скупка впадает. Сейчас. Нормально разрушим. Я думаю, что будут какие-то новости. Я спрашиваю, что за город. Опять тут падает море, там, где есть. Что сразу у меня в голову Мариуполь идет. Не слышали про Мариуполь давно уже. Я думаю, что услышим. Okay. То есть будет какой-то обстрел, карта дьявола, какого-то стратегического объекта нами. В Мариуполе, посмотришь. Ну, февраль, март, давай так. Потому что, ты знаешь, не люблю временные рамки эти ставить. Ну, растя... Ну, короче, да, четко, вот я думаю, что Мариуполь, потому что первое, что пошло мне по яснознанию территория морская. Я спрашиваю, типа, это чья территория? Показывают карту императрицы, это карта нашей земли. То есть оккупированная территория какая-то с морем. Будет разрушение чего-то, куда-то прилетит сильно очень. Вот. Соответственно, что еще? Фортуна, колесо фортуны, да. Они же там строили железную дорогу, помнится а -а -а. мне. Может быть, вполне вот она, колесо фортуны. Мы когда-то предсказывали по железную дорогу, я помню, она там оттянулась, все, не знаю, были попытки или нет, там как бы все в новостях показывают. Но я думаю, что вот она может быть. Там Мариуполь. День влюбленных, вот карта влюбленных падает. Могут обстрелы быть на 14 февраля, еще все здесь. Ну, тобі, вкратце. Uh, також лютий місяць це той місяць, який суттєво вплинув на кожного українця, місяць, в якому буде річниця вже на жаль, третя після повномасштабної війни. Uh, mm. uh, що ворог готує до цієї дати? Яка дата? Яке число? Ране, двадцять четверте. Двадцять Ні, Не будемо. Це дуже рано, що тока що нітка третє число сьогодні. Так, так. Это очень рано. Такое Ближе до пока. того часа, да, будем ну, да. на том За неделю -то где-то, да. И то, 40, такие, и даты, минус, мы... такие угу. даты лучше смотреть вообще за день, вот за день прям, ну, потому что они меняют постоянно планы свои. Uh -huh. Не, нам показывают какие-то роковые события, да, но все равно, они же знают, что все смотрят, они же тоже видят, что прогнозы как бы выходят у нас. Uh -huh. Они же понимают, что, допустим, uh -huh. выходит прогноз, типа все это смотрит СБУ и какие-то там решения принимают и действия. Может, так, тако бучку тягуватися будемо та будемо будем дивитися за декілька днів, бо важливо подивитися хоча б декілька днів до і після, бо розуміємо, що за не неделю. часто 24-го, да можуть там 22-го, 23-го вже розпочати. Свої дії добре, тоді це пізніше подивимось. Зараз ем, стало відомо про те, що е, Трамп власне заявив про те, що веде дуже серйозні обговорення з РФ про війну в Україні. Що це за обговорення, про які умови йде зараз взагалі мова, і взагалі ну, на якому зараз етапі їх спілкування? Нутрія, я коли вийшла з прогнозом по типу, на своєму каналі, це було недавно, ніділю назад. Говорю, что по картам падает, Трамп должен Путина будет, ну, типа, не уговаривать, будет разговор про то, что Путин, типа, сделал уже с доброй воли, они так называют это, и отступил, типа, с Херсонской территории, я так понимаю. Ну, там юг показывала просто. Я, я делаю ставки на Херсонскую, потому что уже была такая ситуация, когда ты помнишь? Mm -hmm. Вот, Запорожскую они не смогут отдать, потому что там станция. Вот, после событийке, то, что мне показывали силы, Запорожская пока... Там по-другому. Ну, ты же понимаешь, там еще вопросы станцией на весну. Так, это да. тоже будет пересматривать нужно. Вот. Для них это манипуляция большая, поэтому они вряд ли ее потеряют. Касательно Херсонской области, ну, э, показывали, что Трамп будет с Путиным переговариваться значит этого. Мы не загадывали, какая это будет дата, но показывала типа ближайшее время. То есть там событийка, если событи... Если по картам событийка уже падает, значит, скорее всего, в ближайшее время, приближенное. Вот. Потом, короче, Трамп с Путиным там телефонный разговор проводил какой-то, никто не понимал, какая причина, какая тема. Типа, я тоже открыла, там тоже мне выпало что-то за юг. Я говорю, а, походу, это было то, то, о чем мы разговаривали. Скорее всего, Трамп с Путиным, говорю, говорил про то, чтобы они, типа, жест доброй воли этот сделали свой и отошли, ну, с Херсонской области. Карты подтвердили это, что игральное, что Таро. Поэтому я думаю, что все-таки это вот один из первых пунктов, о чем они разговаривают сейчас. Я прям, я знаю, я чувствую. Вот, о чем они еще разговаривают Трамп с Путиным? Ну, карта вот Шельника только что вот так вот вылечила. Это оккупированная территория. То есть я снова говорю об этом, повторяю. Ну, касательно санкций, смотри, что-то такие разговоры есть. Касательно санкций касательно оружия. Э Пока разговоры пустые. То есть по карте шута все, о чем они переговариваются, разговаривают, все это пустое. То есть пока ничего здесь такого нет конкретного. Но первое, это оккупированная территория, да, отшельник нам выпал перед этим. Потом санкции. Опять-таки, смотри, касательно юга. Вот снова солнце падает. И рыцарь Пентакли. То есть я все равно считаю, что будет какой-то разговор. Вот повторюсь, прям десятый раз он будет а, с ним разговаривать про то, чтобы вернуть домой Херсонскую область. Вот, это будет точно. А что, готова типа. на это Россия-5? Пока пустые разговоры. Карта шута падает. Я же тебе говорю. Ну да, вот касательно. Опять, видишь, наступление по югу еще. Видишь, здесь колесница, тут скупка, вот, падает. То есть пока все касается юга. Все вокруг юга вот так вот крутится. Но пока все это пустое. То есть это пока бессмысленно смотреть. Карта шута это, ну... Зараз активно з кабінету США такі заяви чуємо про те, що Україні і Росії доведеться йти на поступки, і що вже нібито Зеленський починає підготовлювати цю почву і казати про те, що дійсно нам доведеться піти. Я готовий вже на це, і мова йде саме за територіальні поступки. Чи дійсно на сьогоднішній день вже готові тимчасово? поступить якимось територіям для того, чтобы остановить военные венец Зеленский открыто это сказал, прям есть интервью его. А нет, тут сейчас больше заява от людей из кабинета США, які нібито кажуть, що что в розмові Зеленский вже говорить. Я так, это что не на не на Я типа это как желтая пресса работает, типа я в принципе не верю как заявы. Но все пока Зеленский сам не выйдет и не скажет, типа в я не поверю. Это первое, второе. Я думаю, что если будет такая речь даже от него, я думаю, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Вот я уверена в этом. Смотри, Донецкую, Луганскую область нам будет очень тяжело вернуть. Мы не сможем ее сейчас вернуть. Это знают все. То, о чем я кричала, бегала с самого начала войны. То есть никто Ну, то есть это бесполезно и бессмысленно. Вот поэтому, если какие-то условия будут, это будет касаться Донецкой, Луганской области. Но просто, чтобы вы все понимали, что мы вернемся за этой территории все равно, как бы ни было. Чтобы Зеленский не сказал с какой-то стороны я понимаю, включая свой мозг, что это правильно так сделать. То есть нам действительно, видишь, везде падает карта юга. То есть карты уже не показывают даже Донецкую область, Луганской. Ну, то есть почему? Потому что ты же понимаешь, что территорию вернуть как бы это одно. Во-первых, у них там действительно, ну, все на мази. Давай по-честному, да? У нас там много да. хуже дела, чем у них. Это, ну, это, это с самого начала войны надо было. Просто я не понимаю, почему все говорили о том, что все хорошо. Зачем? Если можно было сказать, как есть, что практикам вам минус огромный, кстати, тех, кто говорил, что замечательно будет, вот, вот минус огромный вам. Не нужно врать, нужно честно говорить, как есть. Э, вот я о чем говорю о том, что карту уже даже не показывают за территорию, потому что первая проблема, ну территорию вернуть, окей. Вторая проблема люди, которые там костями мозгами уже просто промытые, прошитые под Путина. Ты ничего с ними не сделаешь. Есть, сколько там будет терактов, сколько там всего может происходить. То есть нам пока что вот сейчас, вот честно, вот пока лучше оставить все вот так вот, как есть там, единственная проблема, вот единственная проблема, которая, и вот единственное, то, что плохо, то, что там погибло столько людей. Так. Понимаешь? Но что больше не погибло столько людей там, нужно временно немножечко затормозить там, мы ее заберем все равно, это будет позже. Но это будет не сейчас. Ну вот хоть у Срис не будет этого сейчас, понимаешь? Не будет этого сейчас. Нам сейчас нужно сделать ставки на юг. То есть я, в принципе, сколько карты смотрела и до Нового года, и после Нового года, и сейчас. Одно и то же. Видишь, даже Трамп с Путиным разговаривает карта солнца про юг. Всем сейчас интересен юг. То есть вероятность деоккупировать юг есть. Начиная с Херсонской области. Пока Крым в расчет не берем сейчас. Там ще тоже много інтересного проїзд буде на капатися просто в этом не копалось. Якось обов'язково подивимося, але зараз е, теж питання, яке стосується допомоги США. Дуже багато зараз таких е, ризиків, того, що Рос... е, в США відмінить взагалі нам допомогу і таким чином матиме суттєвий вплив і може шантажувати нас, і на певні поступки. Я думаю, тут дело, ну, допомога, смотри, э, я думаю, что будет временно, во-первых, отмена допомоги, да, это первое, второе, Ну, пока показывая, да, пятерка Пентакли пока падает, то есть пока типа такое, но он тормозил там на сколько дней, на, на, на сколько? Ну, він там на 90, але всі казали про те, що Україну це не стосується, Україні допомога буде, все ж не Супа, не Я думаю, все одно там тишком-нишком якось воно буде йти. Просто це все буде спеціально для того, щоб Росія би, не знала про Як раніше ходили з рупором, розказували, скільки прийшло того, скільки прийшло того, що точки показали, через що це йшло. Вони так показували тоже в телеграм-каналах, через що йде, куди, через того, те ж самое, як з изначально. кричали, трубили просто во все дудки. какие только можно, что контрнаступление, мы победим, выиграем, все. И в конечном итоге, вот то, запомните, если у вас есть какие-то планы, никогда не нужно заранее не говорить кому-то. Сделали сначала, потом похвастались успехом. Потому что, как только ты начинаешь говорить, хочешь, не хочешь, тебя сглазят. Все равно, вот все равно будет все по-другому, блин. Какой бы человек сильный бы не был. Это работает вот так. У всех причем. Поэтому никогда не хвастайтесь заранее. Я, я думаю, сейчас мы поумнели, помудрели. Это правда, я же прям чувствую. Мы очень мало говорим про наступление, про контрнаступление. То есть у нас дозирована да, информация, дает. это очень правильно. Так и должно было изначально быть. Вот. Поэтому я считаю, что все это временно, во-первых. Во-вторых, все-таки помощь идет. Да, она, пускай она будет не такое количество, как мы рассчитываем, да, снова. Но она будет все равно идти. Вот. Но я думаю, что Трамп то есть, как мы, мы об этом говорили еще, когда он был на посту президента, он должен выполнить какую-то тему, связанную с землей. Это касается касательно, касательно mm -hmm. оккупированных территорий. Еще раз говорю, то есть Трамп нам не. То есть каждый человек приходит да, во время войны для чего-то. Сырский там для одного. Мы тоже обсуждали когда-то, там, какие-то mm -hmm. контрнаступления, Наступление. Курская область началась, да. Трамп пришел для чего-то второго. То есть нам нужно всегда под одно и то же. Карта императрицы, Земля. Он решит какой-то вопрос, связанный с землей. То, що там хто що ж таки? То-то, то-то. Тобто то кожен приходить для чого-то. Вот все. Також знову починає з'являтися інформація про те, що США вимагає виборів президента України. Чи дійсно це так, і чи будуть вони цьогоріч. Ну, я не вижу, що вони прям вимагають чого-то. а чи будуть вибори цьогоріч. ну, мене поки теж не вижу, себе, що вибори будуть. Я не вижу цього. На сьогоднішній день, якщо все ж відбудуться вибори, Зеленський планує вдруге балотуватися. Тут не показують просто виборів, діло в тому, що нет. Ну, угу. я не знаю, просто яким же нужно бути дурачком. От яким надо бути дураком. щоб... Чтобы... в войну баллотироваться на пост президента. Я уже не знаю, кто там как бы это хочет сделать, но Зеленский попал вообще не в то время, как бы не в то место, знаешь, как говорится. Сомневаюсь, а... что выбор будет, не будет выборов. Угу. Парламентский, ну какие-то может там парламент, да, Верховная Рада, что мы это не смотрим, мы смотрим касательно президентских. А не вижу. Посмотрим, как меняться будет. Люди, які зараз максимально наближені до президента, чи бачиш ти суттєві зміни саме цих людей, перестановки у владі України? Не прям, которые близько, близько. Типа Єрмака, наприклад, да? так? Ні. Зокрема, його Нет. теж. Ні. І Сіте, які близько стали. Ні, Сирський остається зараз. Ну, Буданов, смотри, Буданов, если он захочет уходить, я думаю, что он по собственному желанию уйдет. Но я не вижу пока тоже изменений особо никаких здесь. По а Будану тоже остается он. Буданов разбирается до да, ситуации до сих пор, кстати. Когда жену отравили. Восьмерка кубков, десятка мечей, видишь. Питання щодо зрадників, які знаходяться в українському уряді, ми чимало про це говорили, але сьогодні воно є на порядку денному, є певні суттєві кроки щодо вирішення цього питання, чи все ж таки воно поки не на часі? Я думаю, що все це буде постійно вспливати. Вони є завжди і везде зрадники, Тому це ага. все постепенно буде що буде повернення блокаутів в найближчій перспективі в Україні? Шут падает, видишь? Смотри, де, опять-таки? В Києві нормально у нас. Десь там, не знаю, Харківська область, там все часто. Ну, вообще карта шута падает. Ну, я так понимаю, що для Києва падає, тому що ж з Києва все-таки. Тобто карти, в принципі, понимают, о чем я спрашиваю. Не для, за те, щоб максимально комфортно було. Якщо подивитися, допустим, в область, зараз, я думаю, що там и да. Тобто для прифронтових територій, думаю, да. які mm -hmm. близько знаходяться до кордону. Yeah. А, так, а давай тоді в загальному ми дивилися лютий місяць щодо обстрілів. Він буде все ж таки менше обстрілів, буде, ніж, Нет. скажімо, у січні. Mm -hmm. Ні, не. я коли відкривала повний розклад, типу на, на год годовий, я таку я взагалі в принципі не люблю, але я так редко роблю, Я очень коротенький зробила його. Я, типу, сиділа детально, типа, я не успіла детально зробити, а короткий делаю. Коротше, там випала как раз таки на февраль карта башни. То есть, я так поняла, що февраль з обстрілами буде активно. Так давай тоді подивимося. Стало теж відомо про те, що Вашингтон виконав лише половину зобов'язань щодо військової допомоги обіцяної нам. Чи та, принаймні, яка була обіцяна до цього допомога, буде все ж таки надана Україні? Чи про це можна забути? Ну, до конца прям не вижу, все, принівівся добре. Дуже тобі дякую тоді. Чекаємо ще від тебе інтерв'ю, де можливо будуть попередження вже конкретно для міст України, але зараз давайте mm -hmm. запам'ятаємо ці дати і будемо обережні, тому що розуміємо, що ворог може. Атакувати і всю Україну, і це може відбуватися в будь-який день, тому не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе. Я дякую тобі, дуже Маша. Нагадую вам, любі наші підписники, що у Марії тихо є свій ютуб канал. Доєднуйтесь до нього, доєднуйтесь до нашого ютуб каналу. Якщо у вас виникають запитання, пишіть, будь ласка, під цим відео в коментарях і відповіді. Почуєте у наступних наших ефірах. І бережіть себе усім мирного, тихого дня. До побачення.